данную встречу, Господь, я прошу, прибудь с нами, благослови нас, Господь, и прошу, помоги, чтобы что происходит в этой церкви было для славы Твоей и моего Бога. Аминь. Кто первый? Ранее, заранее ходит, а рука не считается. То есть, на счет три. Паша мне помогает смотреть, кто первый поднял руку. Он не ходит по залу, просто так смотрят пол. И кто первый ответил, а ну. к сожалению, в этот раз, возможно, мы без приза, мы с Пашей слегка сработали. Мы знаем, Саша, поэтому все тебе сказали, все еще раз. Нет, нет, нет. Нет, Да, а у тебя рубашка? Все, это неправильно. Нет, нет, это неправильно. Не Эй, зачем ты подсказываешь так? Эй,

Ванна, також, я, та супер, хто крикнув міст, супер також мене чує. <реку> Навіть кращий від ті, ніх, хто крикнули так. А, дивіться, друзі, сьогодні ми... ми я дивлюсь, що ми звикли до картинок. Типу так, так, на... Сказати, знаєте, привіт, але не скажу. Скажу Христос Воскрес! Мої Супер! My, my. Оце my, my. у вас команда. Друзі, хтось знає взагалі звідки за вас фраза Христос Воскрес. Yeah, yeah. Добре, давайте, друзі, тільки отак, буде підповідати, або да, підняти руці, щоб не було балагарно. Давай, хто знає, з яких взялась фраза «Христос воскрес»? У цей день, коли Бога розп'яли на Христі, Він воскрес. Супер, друзі, взагалі, це дуже круто. Написано «Іанна 3,16». Хто знає, з них 3,16»? Давай. Супер, видите? Есть... Видите, вы бы поверили, что это Бог? Да. Слушайте, я бы сто процентов поверил, что это Бог. Я бы даже, я ну, не в то время даже могли подойти и спросить: "Ну ты правда сын Божий?" Он говорит: "Да, я сын Божий". И знаете, в 33 года, когда Иисусу Христу уже вот было 33 года, он говорит своим ученикам, что меня убьют, но вы не переживайте, я воскресну через три дня. Да, вот запомним этот момент. И вот принесся у спасение. Поэтому давайте, три вопроса. Кто... Надо покаяться. Супер? Потом... Супер? А потом... Это правильно ответ, на самом деле. Потому что, знаете, не просто покаяться. Одного покаяния нам будет недостаточно. Мы нет, потом должны... Нет, правильные вещи, которые будут Богу, год, Одного покаяния нам будет недостаточно. Мы должны постоянство быть. У нас должно быть постоянно. Мы должны постоянно. Мы каждый день согрешаем, но мы должны постоянно просить у Бога прощения. Супер, это правильно ответ. Молодец. Давай, Влад. Секунду, я дойду. На какой день воскрес Иисус Христос? На третий. Супер. Назад. Давай. Теперь у тебя есть возможность вкратце. Что ты новое узнал, возможно, о по... Патрисе? Что ты за узнала. узнал? ничего, я все это уже знал. Большой молодец, да? Это супер. Думаю, дай ему за это за то, что он знал. Пакет, да? Славное, думаешь, мог ли Иисус Христос не умирать за наши грехи? Нет. Не Он хотел, ты думаешь? Да. Бог, я Это правильно. Да, реально, Бог Иисуса Христа как раз для того и послал. Чтобы Но, а каждый... Не по... э, означает пройти мимо. А что прошло мимо? Вы знаете, вот часто люди говорят, Ой, хорошо, прошло мимо, там, допустим, учительница или контрольная, или что-то еще. Смерть прошла мимо. Смерть прошла мимо. Вы слышали? Слово Пасха значит, смерть прошла мимо. А Ангел-губитель, который проходил по всему Египту. Его задача была в том, чтобы умертвить первенцев, всех, всех первенцев, которые были в семьях, и даже в семье фараона. И вот это Пасха, да, для народа израильского это было спасение. Почему? Потому что Бог провел их, да, они э, должны были сделать условия. На косяках двери, э, кровью акца, да, которого они заколали, они должны были помазать. И это был знак для ангела, который проходил, что это долг трогать, заходить нельзя. И вот слово Пасха это пройти мимо, то есть наказание прошло мимо. Есть такие люди? Да, да. Да, да. да. Вы знаете, что здесь да, Библия говорит да. 70-80 при 70 лет при большей крепости 80. Но есть люди, которые 110, да? 120 живут. В Китае люди живут, может жить 100 лет. Живут. 100 лет, я слышу. Я, я знаю одну женщину, которая 103 года прожила. Я лично ее не знаю. Но я хочу вам сказать, что Пасха означает наказание прошло мимо. Что это значит сегодня для нас? Если мы верим в Иисуса Христа, то наказание проходит мимо. Оно нас не касается. Проклятие Божие проходит мимо. Оно нас не касается, потому что мы под защитой Божьей. Потому что мы Божьи дети. Но для того, чтобы стать под защиту Божью, народу израильскому нужно было заколоть акция и помазать косяки дверей. А что сегодня нужно сделать, чтобы... Э, стать под защиту Божию. Показать и попросить прощения. Совершенно верно. Я вам сейчас прочитаю об этом. Когда Иисус Христос был повешен, написано, один и, и, была над ним, и была над Ним надпись, написанная словами греческими, римскими и еврейскими, Сея, царь иудейский. А один из повешенных злодеев злословил Его и говорил, если Ты Христос, спаси Себя и нас. Другой же разбойник Напротив, немало бы и говорил. Или ты не боишься Бога, когда сам осужден на то же? И мы осуждены справедливо, потому что достойные по делам нашим приняли. А Он ничего худого не сделал. И сказал Иисус, смотрите, что Он сказал. Помяни меня, Господи, когда придешь в царстве Твое. И сказал ему Иисус, истинно говорю тебе, ныне же будешь со мною в раю. Иисус Христос висел на кресте. По правую и по левую сторону было два разбойника. Один разбойник говорит, если ты Бог, вот сделай чудо, садись со креста и нас спаси, потом уверуем тебя. Девчонки, ребята, девчонки, кто является царем Царства Небесного? Бог. Да. Бог, как, Бог. А кто именно? Да, но а кто является царем Царства Небесного? Бог. Бог Иисус Христос. Небесного. А я хочу вас спросить, а кто из вас верит в Иисуса Христа как Господа Спасителя? Я! Я я, я, я. верю! Я со своей бабушкой! Она каждый день молится, все было хорошо! Значит, а ну поднимите, кто из вас верит в Иисуса Христа? Ха. Все! Молодцы! Хорошо, и следующее смотрите, третье, на да, что хочу обратить внимание. А кто из вас покаяться пред Богом? Поднимите руку. Кто покаялся уже пред Богом? Немного. Один раз. Говори, Господи, замочайся. Говори. Закрой глазки, чтобы никто не отвлекал. Скажи, Господи, проси мои грехи. Господи, проси, мои грехи. Прости, что я неправильно поступал. Прости, что я неправильно поступал. Скажи, что ты хочешь. Я хотел, чтобы ты меня спас, когда мне было очень плохо. Аминь, Спаситель. Аминь, Спаситель. Во имя Отца. И Аминь. И Сына и Духа Святого. И. Аминь. Аминь. Молись Сын Бог, я бы хотела тебя попросить. Потому что я иногда бываю на И иногда вешаю то, что хочу я. И не слышу других людей, тем самым забивая и обижая. Ну, конечно. Но у меня есть очень положительные черты тоже. Я помогаю людям. Помогаю другим. Постоянно в чем-то поддерживаю и всегда помогаю в чем-либо. Постоянно помогаю людям. Аминь. Прости меня, Господи, то, что э, я много вру, то, что я завидую и то, что я... Э, э, то, что я э, всегда э, могу обидеть человека, я могу обидеть человека, прости меня, Господи, э, Аминь. Господи, Господи, прости меня за то, что я много вру. Стань им спасителем. Стан моим спасителем. Стань им спасителем. Во имя Отца. Во имя Отца. И Сына. И Сына. И Духа Святого. Аминь. А Аминь. Аминь. Иди в этой жизни, направляй, благословляй, сохраняй. Прости, Господь, а чему они винуется Помоги им служить Тебе, помоги им стать лучше, помоги им быть примером для окружающих. Меняй Господи их жизнь. возьми, чтобы они были под Твоей защитой. Прости имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.